эфире новости экономики на Якутия-24. В студии работает Нургуяна Иванова. Минвостокразвития России совместно с главами дальневосточных регионов разработает предложение по привлечению инвестиций в территории опережающего развития. По словам вице-премьера полпреда президента на Дальнем Востоке Юрия Трутнева, главная задача – привлечь инвестиции для того, чтобы построить новые предприятия, предоставить гражданам работу, пополнить федеральные и региональные бюджеты, создать необходимую инфраструктуру. Для этого необходимо восстановить постоянный контакт с инвесторами, добиться индивидуального сопровождения каждого инвестиционного проекта, приводятся его слова. По его мнению, на интенсивность взаимодействия с инвесторами повлияли последствия ограничений по коронавирусу. Министерство труда и социальной защиты подготовило проект постановления, согласно которому в 7 регионах страны пройдет эксперимент по новой системе оплаты труда работников в сфере здравоохранения. Уточняется, что пилотный проект планируется реализовать в Якутии, Севастополе, Белгородской, Курганской, Омской, Оренбургской и Тамбовской областях с ноября текущего года по март 2022 года. Ведомство предлагает рассчитывать зарплату медработникам с учетом коэффициентов дифференциации окладов и экономического развития региона. Разработка коэффициентов завершится ближе к августу. Инициатива Минтруда нацелена не допустить дефицита специальностей в одном регионе и их переизбытка в другом. Якутия заключит соглашение о сотрудничестве с Республикой Крым. Стороны подпишут документ о совместной работе на Петербургском международном экономическом форуме. Также делегация Крыма намерена подписать несколько договоров в сферах туризма и строительства, в том числе о создании туркластера «Черноморский», гостинично-ресторанного комплекса и развлекательного парка. Объединяющая тема крымской экспозиции – 7 лет со дня воссоединения Крыма с Россией. Отметим, что Петербургский международный экономический форум пройдет со 2 по 5 июня, очно, с соблюдением всех мер эпидемической безопасности. Тема форума в этом году «Снова вместе. Экономика новой реальности». В рамках форума запланировано проведение более 100 дискуссий. Налоговый режим на нефтяную отрасль может быть масштабирован с 1 января 2022 года. Такое предложение озвучила губернатор Ханты-Мансийского автономного округа Наталья Комарова. По ее словам, это позитивно повлияет на социальную уверенность населения, долгосрочность экономического развития регионов с традиционной нефтедобычей, таких как Якутия, Татарстан, Башкортостан, Коми и Хмао, а также даст регионам, компаниям инвестиционную и гуманитарную предсказуемость. В четвертом квартале текущего года сотрудники Нюрбинского ГОКа приступят к горно-капитальным работам на Накынском месторождении в Якутии. В рамках подготовки к разработке объем данных работ составит 12 миллионов кубических метров. Проектная глубина карьера достигнет 400 метров. В настоящее время на месторождении уже построены основные объекты электроснабжения и обустроены технологические дороги. Проект прошел все госэкспертизы. На сегодняшний день на Накынской площадке продолжается строительство вспомогательных объектов и создание необходимой инфраструктуры карьера. Окончание строительства намечено на 2022 год, завершение работ на 2024 год. В 2025 году «Алроса» планирует начать добычу. Плановый объем в первый год отработки составляет 60 тысяч тонн песков и 100 тысяч тонн руды. Новый кардиососудистый центр ведут в Якутии в конце 2021 года. Строительная готовность объекта составляет 70%. Медучреждение станет структурным подразделением Республиканской больницы номер 1 Национального центра медицины. Общее финансирование объекта составляет 4 миллиарда 600 миллионов рублей, 90% из которых средства из федерального бюджета. Площадь 8-этажного здания почти 16 тысяч квадратных метров. Это были все новости к этому часу. Оставайтесь в курсе экономических событий на Якутия-24.